Что если мне, например, взглянуть... Воу! Уже взглянул. Монетка. Вот такая вот монетка. Ну, как лежала. Сколько же она лежала? Это у нас 100 тенге. Гербы, символика. Что за мелкий шрифт? Куб? Куб это. Никогда не замечал. Тут купа написано. Это очень мелко. Но надпись есть. А с другой стороны... Казахстан, Республика Сы. 2006 года. Вот эта монета. Как красиво, да? Как золотом, да? А внутри серебром. А может, действительно, вот это желтое, это золото. Вот у меня золото, 2 самородка золотых я сейчас нашел. И они по цвету подходят под 100 тенге. Причем очень хорошо подходят. Красота непередаваемая, да? Ну, как я хорошо здесь понаходил уже. Положу 100 тенге рядом, где 200 тенге.